Привет! Сегодня приготовим очень вкусный хлеб по технике приготовления хлеба чиабатта. Берем свежие дрожжи и растворяем в теплой воде. Добавляем сахар и соль. Все хорошо перемешиваем. Добавляем просеянную муку. Перемешиваем и добавляем оливковое масло. Снова все перемешиваем. Тесто будет достаточно мягким и липким. Так должно быть. Муку добавлять больше не нужно. Накрываем полотенцем или пищевой пленкой и оставляем в тепле на полчаса. Тесто очень хорошо поднялось и увеличилось в 2 раза. Собираем тесто и сворачиваем его несколько раз в конвертик. Снова поставим в тепло на 30 минут. Тесто для хлеба еще больше увеличилось в объеме. Немного обминаем тесто и делим на 4 части. У нас будет 4 небольших хлебушка. Присыпаем пергамент мукой и выкладываем тесто. Формируем между тестом бортик из пергамента. И по краям также формируем бортики из подручных предметов. У меня это формочка для выпечки и полотенце. Таким образом тесто, когда будет растаиваться, не будет расплываться, а держать форму. Присыпаем немного сверху мукой и накрываем полотенцем. Через 20 минут отправляем тесто в разогретую духовку и выпекаем около 20-30 минут при 180-190 градусах. Хлеб получился очень мягким и вкусным. Обязательно попробуйте приготовить. До скорых встреч. Пока-пока.